Приветствую, друзья! С вами снова мы, механики, и вы у нас на канале Pro Key Jahta. Друзья, у нас Audi Q7 с проблемой, мы думаем, в цепи ГРМ. Объем 3,6 FCI или FCI, прямой впрыск. Вот на холостом она работает очень тихо, вроде вот так вот стабильно работает. Есть ошибки только на лямбда-занды, но когда даем газу, есть шум, звук. Сейчас послушаем, давайте вместе с вами. Вот так вот она работает. Очень удобный, компактный двигатель. Разгаси. Вот сейчас. Теперь смотрите, слушайте, газ сейчас. Момент çıkarmasan gönlüne verir. Отпускай. На холостом нету, газ даешь, друзья, в задней части двигателя как будто успокоитель сломанный, либо вот эта пластиковая накладка на успокоителе, как будто ее нету там. Наоборот, только цепь шумит, а так нету этого шума на холостом ходу. Ну, давайте приступим к разбору двигателя, друзья. Мы уже выдернули сердце. Двигатель, сердце машины, друзья. И не отходя далеко, сразу раздербанили здесь, друзья. И вот смотрите, что мы здесь видим. Вот весь пластик, вот она, раскрошилась, вот. Все лежит здесь. Вот. Куски все. Вот здесь вот она, кусочек осталось вот на этом. Башка осталась. Вот здесь нету. Вот она. Об эту железку бьется, билась. Тарабанила. Вот кусок на поддоне. Руку убери вон. Поддон надо скрывать. Здесь успокоитель. Болт надо менять вот здесь, вот этот, направляющую это. Перетерла вот здесь вот. Ну все. Ну все, друзья, будем менять вот этот вот механизм цепь ГРМ комплектом. Ну, естественно, заодно будем менять маслоотражателя или сальники клапанов. Ну, когда вот такую вот процедуру делаешь и оставлять старые сальники клапанов, не поменять, если не поменять, это просто грех, друзья. Это не знаю, какой мастер так будет относиться. Друзья, пришло время, не могу сказать, разобраться с запчастями и показать вам, что мы меняем здесь. В первую очередь, друзья, смотрите, когда этот двигатель разбираете, вот эти тройники, они все пластиковые трубки, они все сгнившие. Вот смотрите. И она антифриз не будет удерживать. Поэтому будьте готовы, что вы будете брать новые вот эти вот трубки. Везде она уже крошится. Вот. Вот так вот. Фокус не ловит сейчас. Вот она вот такая. Уже разрушается пластик. И она вся уже хрупкая стала. Эти пластики дорогие для нас, для нашей страны, но для тех стран, где производятся эти машины, в Европе, в Японии, в Америке, для них это очень
дешево. Не дешево, недорого. Потому что ну, в соотношении с нашей зарплатой, конечно, для нас все это космические цены. У них, например, зарплата, если начинается там в долларах ежемесячный там какие-то зарплаты там 5-6 тысяч долларов минимальные или средняя зарплата. А у нас, сами понимаете, в странах СНГ, хоть и хвалятся в Казахстане выше, или в Узбекистане выше, или в России лучше, но если так в целом взять, у нас одинаковые, мы одинаково зарабатываем, друзья. Сколько я сравниваю эти моменты. И в общем, короче, вот этот вот целиком вот так вот продается. Она 7000 сомов стоит. Это почти 90 долларов, друзья. 90, нет, 80 долларов вот этот. И вот этот конец тройника, она продается отдельно. Вот. 3500 сомов. 40 долларов. Она где-то вот здесь вот стоит, да? Вот так, вот здесь вот. Так, это пластиковый круг. Свак. Вот эта фирма, германская фирма вроде, да? Комплект цепи ГРМ. Вот успокоители, башмаки. Раз, вот натяжитель, 2, 3. Тоже успокоитель, верхний успокоитель, натяжитель цепи. Вот это натяжитель цепи, нижний на блоке. И цепи ГРМ. Вот этот комплект в коробке стоит 30 тысяч сомов. Это где-то, друзья, сейчас скажу, 30, это примерно 400 долларов получается. Не 400, 350-400 примерно получается. Так, и теперь практически все запчасти взял. Дальше у нас идет резиночки, уплотнительные сальники, прокладка клапанные крышки. Вот с ними у нас проблема. Я весь город объездил, весь рынок автозапчастей Худайберген, осталось Дордой. Нигде не могу найти вот эти вот сальники. Коренной-то ладно, коренной везде есть. Вот эти два сальника фазовращателя, соленоидов фазовращателя, их нету. Сальник теплообменника тоже нету. Сальник на корпус теплообменника, к блоку крепится вот этот, ее тоже нету. Этот-то есть мелкий, это датчик, на датчик температуры, и вот этот на стаканчик масляного фильтра с нижней части. Этих сальников, друзья, я их не могу найти. В городе нету нигде. В сетевых магазинах тоже нету, которые основные у нас в городе. Ну, будем искать дальше. Вот так вот меняется, друзья, сальники клапанов. Двигатель очень интересный. Я называю этот двигатель V6 с одной головой. Видите, как расположены клапана. V-образный двигатель, только с одной головой. VR6 двигатель. Вот. Сальник клапанов меняем. Смотрите, от того, что если отсюда посмотрим, видно четкий подтек с клапанов. Вот масло как стекает, прямо аж с клапана стекало вниз в камеру сгорания. И такая картина практически на всех цилиндрах. Не просто стекало, а нормально так обильно попадало в камеру сгорания. И теперь смотрите разницу в сальниках. И вот у нас сальники клапанов вот эти вот новые. И точно такие же вот старые. И теперь смотрите, дырочку видите, насколько увеличена старая. Она уже как бы раздолбанная уже. Даже видно это невооруженным глазом, друзья. И она очень уже твердая. Мягкая. Все, продолжаем дальше, друзья. Я вот не верю, что я нашел все эти сальники, но я их нашел, друзья, все сальники, резиночки, вот эти уплотнительные, они все оригинальные, коренной сальник. Вот этот сальник единственный, вот этот сальник, ее нету в оригинале, вот это более подходящий, люди все вот такую вот ставят на теплообменник. Это на стаканчик теплообменника, тоже оригинальная. Два сальника на клапаны соленоиды фазовращателя, сальник на трубку антифриза на ГБЦ, сальник на датчик температуры, вот этот сальник на
корпус теплообменника к блоку крепится. Это все в оригинале. Они, вот как видите, с пупырышкой, они своеобразные. Их другие там их не подберешь. Они имеют свою такую форму. И вот на этом тоже вот этот вот тройничок такой трубкообразный продается без сальников. Вот здесь вот у нее на родном стояло 2 сальника установленных, кто-то 2 сальника в одном. Мы подумали, там удвоенный сальник. Оказывается, там не удвоенный сальник, а вот такой вот квадратно-телый сальник, как видите. Вот. А с другой стороны, обычный сальник, это тоже оригинальный с партномером. Ну все, с сальниками, с прокладками проблема решена. Будем собирать мы. Al başkanım. Финиш, ребята. Как видите, машина уже стоит заведенная. Двигатель работает тихо. Слышно только, как сифонит один глушитель где-то такой. Что-то пропускать где-то. Ну а так двигатель работает очень тихо. Сейчас дай газу. То когда газ давал, тогда и тарахтел этот двигатель. Медленно поднимай до 3 часов. Стоп. Слышно шум ТНВД. Температура у нас 88 градусов. В салоне чек горело на лямбдазон. Горит антизанос. Но это выключится, если метров 10 проехаться, она выключится. Погазовали, горячий воздух с печки пошла. Ну все, друзья, давайте поставим капот, выкатим на улицу, посмотрим. Она тарахтела, друзья, пропала сейчас. На холодный тарахтит.